Поскольку моя сессия была посвящена дистанционной занятости, хочу сказать, что дистанционная занятость стала сегодняшней уже реальностью, и назад дороги нет. И могу сказать, что практически все предприятия атомной отрасли приняли для себя решение о том, что дистанционная занятость очень плотно войдет уже в повседневную жизнь. И как минимум назад дороги нету, и 70% тех работников, которые были в свое время выведены на дистанционку, они так и продолжат работу в таком же формате. Да, если можно несколько слов по поводу сегодняшней дискуссии. Все работает. Работает, да? Несколько слов по поводу сегодняшней дискуссии, насколько она полезна, насколько востребована. Вы знаете, ну, все говорят, что каждый кулик свое болото хвалит, да? Но мне показалось, что наша сессия, которая была посвящена именно дистанционной занятости, была очень полезна всем участникам этой конференции, поскольку это всех сейчас эти вопросы волнуют, да, и очень много вопросов накопилось, и получить ответы от профессионалов в рамках такой конференции, мне кажется, всем будет очень полезно.